А какую винду поставить на ваш персональный компьютер? Нет, не на такой персональный компьютер, на такой, допустим, на полностью стационарный, на ноутбук, Windows 11, либо Windows 10. Слишком много я слышал различных баек про то, что Windows 11 тормознутая, а Windows 10 быстрее. Либо кто-то говорил, а у меня Windows 11 работает быстрее, Windows 10 уже устарела. Так вот, все тесты, которые я видел, там кто-то утверждал, что Windows 10 быстро работает, Windows 11 тормозит, либо вообще там что-то не работает. Я видел на каких-то немножко устаревших компьютерах. Мы заморочились, мы провели полный тест, установив Windows 10 и 11 на вот такой вот мини-ПК, но это не просто мини-ПК, это Morphine на Ryzen 9 8945HS, очень мощная штука, 32 ГБ DDR5, и вообще это аналог Белинка SR7 или SR6 или SR8, аналог Белинка SR8, кстати, на который я могу вам разместить в описании под видео ссылка, но суть не в том. Когда мне начали доказывать, что что-то где-то тормозит, я очень долго смеялся, потому что я пользуюсь и 10 и 11. Но сегодня что мы с вами сделаем? Во-первых, подпишемся, нажмем колокольчик, а во-вторых, мы с вами протестируем. На чем мы протестируем? Мы протестируем на PC Mark 10, протестируем чтение, запись жестких дисков, SSD-шки в частности, здесь M2 NVMe SSD очень-очень быстрый. Мы с вами протестируем в играх, таких как Cyberpunk и Horizon, протестируем в 3D Mark, в CPU-Z на новых тестах CPU, конечно же в Checkmate на AIDA и PhotoWorks. Короче, это огромное количество тестов, и все это последовательно сравним, как это было на Morphine в разных конфигурациях. И по поводу произношения винды, как я говорю, Windows. Windows — это правильное произношение на английском языке слова окна, а Windows таковым и есть. Короче, на канале Технозон, поехали. В общем-то, мы сначала тестировали на Windows 10. Кстати, видели, как у меня поставочка Ugreen? Многие на канале ее видели, она очень-очень много лет у меня работает. И начали мы с того, что тестировали сначала какие-то низкоуровневые тесты по типу AIDA, тесты Checkmate новые. И вы знаете, я сразу вам скажу, вот если вы не хотите смотреть дальше, то я вам сразу говорю, разницы ноль, вообще ноль, никакой. Все, что вам рассказывали о том, что там тормозятся диски, какие-то лаги, все это полная фуфня. Я вам рассказываю дальше. AIDA. Checkmate. Вы будете видеть скрины, которые мы делали обязательно со всеми подтверждениями. AIDA Checkmate на Windows 10 это полный тест процессора, именно производительности самого процессора без дополнительного оборудования. У нас под Windows 10 6008 баллов. Windows 11 5787 баллов. И вы сейчас скажете, нифига себе, все, Windows 10 все быстрее. И в принципе тому может быть подтверждение в PhotoWorks. PhotoWorks это очень крутой тест, если Checkmate это у нас тест, который просто занимается математическими вычислениями за определенный период времени, то PhotoWorks конкретно рендерит фотографии. Рендерит фотографии в памяти. Здесь уже тестируется и скорость памяти, потому что загружается в память 10 огромнейших изображений, и они рендерятся одна за одной, замеряется время. Так вот, под Windows 10 PhotoWorks нам показал 41 023 балла, а 11 Windows 40 857 баллов. И опять сейчас адепты 10 Windows скажут, все, блин, ребят, фигня, короче, с этой Windows 11, она тормозит. Но чтобы вы понимали, разница в 143 балла, ну там 140, чуть больше, 160 баллов, 170 баллов на 40 тысячах. Мы даже в процентах считать не будем, потому что на самом-то деле она настолько мизерна, что это относится в погрешность, понимаете? Именно к разряду погрешности. То же самое, как и в Checkmate. Потом мы сделали CPU-Z Alpha 19 тест и были тут вообще удивлены. Под Windows 10 у нас в однопоточном режиме оно набрало 904 балла, а в однопоточном режиме на Windows 11 набрало 897 баллов. И сейчас опять адепты начнут кричать, но опять же это все в районе погрешности. Тут 4 плюс там 13, 17 баллов на 900. Это тоже, вы же понимаете,
понимаете, процент даже считать не будем. А вот в многопотоке Windows 11 начинает вырываться вперед и показывает уже не в пару баллов разрыв. В многопотоке Альфа 19 у нас показала 8454, а Windows 11 показала 8751. И здесь уже разрыв такой идет на сотни баллов. Тут мы, конечно же, такие, ну ладно, все примерно одно к одному. Думаем, надо бы потестировать диски. С дисками вообще оказалось как-то все очень интересно. Когда-то была статья о том, что Windows 11 тормозит на 50% диски, и такая проблема была. Но в последней версии, которая у меня стоит, у меня полностью официальная Windows, и где ее взять? Вот, допустим, полностью официальную Windows, берете ее на сайте и качаете официально, и там уже думаете, где вы ее там возьмете дальше этот ключ, либо активируете чем-то, но ни в коем случае не качайте образы ни с каких торрентов. Обычно у этих образов все очень много интересно. Сегодня там майнеров много. У нас Лиса может, да, сказать насчет майнеров очень много, да? Поэтому да, вот таким вот образом. Так вот, под Windows 10 скорость прямого чтения была 4645 мегабайт в секунду. Это очень быстрый M2 NVMe SSD, PCI Express 4. И запись была даже чуть выше, чем в Windows 11, было 4970. В Windows 11, кстати, тестировали 4-гигабайтным образом на 5 потоков. Windows 11 у нас читала быстрее 4964, записывала 4121 медленнее. Но тут уже тоже, опять же, в разряде погрешности, сколько вы тесты переделываете, они тоже будут постоянно у вас прыгать. Что же дальше? Мы начали морочиться, а что ж там с игровой-то производительностью, и запустили 3D Mark. Тут у нас тоже получилась интересная штука. Дело в том, что в Windows 10 общий балл был 3449, а в Windows 11 3451. И вот здесь вот уже вообще интересный момент. То есть, если говорить о том, что там драйверы графической карты работают приблизительно одинаково, взаимодействие с графической системой работает приблизительно одинаково, и у нас получилась графическая система под Windows 10 3070 баллов, а под Windows 11 3076, это практически одинаково на 6 баллов разница, то для процессора у нас уже было вот именно вот эта вот многопоточность сыграла роль. Здесь было небольшое различие в баллах. 11521 под Windows 10, 11164 было под Windows 11. Тоже разница в 300 баллов и какой-то в районе погрешности. И тут вот мы все идем, понимаете, они идут вот так вот. Тютелька в тютельку, мать бы его за ногу. И о какой разнице, как мне там адепты доказывают, зачем ты ставишь 11-ю винду, все у нас фигово. Мы добрались до игр. Игры вообще показали интересно. Дело в том, что мы пробовали Киберпанк. На данном компьютере стоит встройка 780 RDNA 3 адаптер Radeon. На Windows 10 у нас Киберпанк показал на средних настройках. Мы брали Киберпанк Medium на настройки, на бенчмарке. Он показал 46 FPS под 10 виндой и 47 FPS под 11 виндой. В принципе, там разница практически небольшая. Это средний FPS. А в Horizon Zero Dawn вообще интересно. Windows 10 63 балла и Windows 11 63 балла. Но тут у нас был интересный момент. В самом тесте Horizon есть такой пункт, как CPU FPS. Они рассчитывают FPS от самого CPU. Это, скажем так, скорость подготовки FPS для обработки видеокарты. Как они это считают. Так вот, CPU FPS под Windows 10 был 64, а под Windows 11 142. Вот здесь вот, скорее всего, вырывается многозадачность Windows 11, в которой чуть было быстрее. И потом уже добираемся, вот вы мне, может кто-то сказать, ну так не одними играми един, в самой работе они, скорее всего, покажут разные результаты, но дело в том, что есть шикарнейший тест PC Mark. Шикарнейший тест, который оценивает открытие приложений, скорость открытия приложений, который оценивает скорость фейс-детекта даже в видеоконференц-связи, скорость работы YouTube, скорость открытия Excel, Word, работы с ними, рендеринга, работы с фотографиями и тому подобное. И мне не нужно открывать каждое приложение, засекать секунду. Мне достаточно сделать один раз этот тест. И здесь у нас вообще оказалось Windows 10 7745 баллов, Windows 11 7481 балл. Разница там в 300 с мелочью баллов. И опять же все это находится в пределах погрешности. То есть для меня вывод один. Да, на текущем этапе, на осень 2024 года, Windows 11 и Windows 10 являются абсолютно
идентичными по производительности системы. У них есть абсолютно идентичная производительность как в игровой сфере, так и в рабочей сфере, как в записи и чтении дисков, так и в производительности самого процессора и памяти. То есть мы производили тесты на установленной официальной Винде 10, Винде 11 с установленными всеми обновлениями и с установленными всеми последними драйверами, с отключенными облачными хранилищами, без установки мессенджеров и тому подобного. То есть мы держали систему в первоначальном состоянии с полностью настроенной. При этом были установлены последние кодеки и DirectX. Все, ребят, наш вердикт вот команды Технозон, что это конкретно не имеет значения, какую винду ставите. Они работают предельно одинаково. А вся разница всего лишь во вкусовщине внешнего интерфейса. Нравится юзать старый интерфейс, используйте 10. Нравится юзать новый, к которому я уже абсолютно привык, используйте 11. На вкус и цвет все фломастеры разные, а Bubble вот такой вот один на канале Технозон. Пока.